Вы на канале «Это вкусно». Сегодня я буду готовить ароматную рождественскую выпечку – знаменитый немецкий штолен. Штолен не просто кекс, это самый настоящий атрибут праздника. Можно сказать, главный рождественский десерт. И хотя до праздников еще далеко, готовить штолен нужно заранее. Правильный штолен должен созреть минимум 2-3 недели. Чем дольше он лежит, тем насыщеннее и богаче делается его вкус. В штолене очень много цукатов и сухофруктов, которые предварительно нужно обязательно замочить в каком-нибудь ароматном алкоголе. В классическом варианте это темный ром, но можно использовать коньяк или бренди. Если не используете алкоголь, тогда берите апельсиновый сок. Поэтому приготовление штолена начинаем именно с цукатов и сухофруктов. У меня сегодня 120 граммов апельсиновых цукатов, 100 граммов светлого изюма, 100 граммов темного изюма, 100 граммов сушеной клюквы, 80 граммов имбирных цукатов, 100 мл темного рома и 50 мл апельсинового сока. Нарезаю имбирь сначала на полоски, а затем на кубики размером с изюм. Перекладываю в емкость, в которой буду настаивать. Такими же кубиками нарезаю и апельсиновые цукаты. Если у вас нет апельсиновых цукатов, то натрите цедру целого апельсина и добавьте лимонную цедру. Цитрусовый аромат и вкус – это вкус Рождества и Нового года. Высыпаю к цукатам изюм. Его я предварительно залила кипятком и промыла. И клюкву, ее тоже нужно промыть. Вы можете использовать любые цукаты и сухофрукты, которые вам нравятся. Общий вес цукатов у меня 500 граммов. Перемешиваю. Выдавливаю сок из половинки апельсина. Заливаю соком смесь и туда же вливаю ром. Все хорошо перемешиваю и оставляю на сутки настаиваться. Если у вас не очень много времени, то оставьте хотя бы на ночь, но можно приготовить заранее и настаивать смесь несколько дней. Если вы любите ароматную рождественскую выпечку, у меня на канале есть очень вкусные имбирные пряники. Видео вы можете посмотреть, кликнув по ссылке в правом верхнем углу. Мои цукаты простояли в холодильнике сутки, вся жидкость впиталась, аромат волшебный. Я еще добавляю в штолен смесь орехов. У меня это 150 граммов фундука и 150 граммов миндаля. Орехи у меня уже обжаренные, их нужно измельчить. Но я хочу, чтобы кусочки были довольно крупные, поэтому блендером я не пользуюсь, а вооружусь ножом. Орехи тоже можно использовать те, которые вам больше нравятся, но вы также можете их вообще не добавлять. Смешиваю орехи с цукатами. Эта смесь готова, и можно приступать к приготовлению теста. Для теста мне понадобится 150 мл молока, 70 граммов сахара, 200 граммов сухих дрожжей, 550 граммов пшеничной муки, 150 граммов миндальной муки, 1 яйцо, 250 граммов сливочного масла, 5 граммов соли, 1 чайная ложка молотой корицы, 1 чайная ложка молотого кардамона, 1 чайная ложка сушеного имбиря и пол чайной ложки мускатного ореха. Все ингредиенты нужно достать из холодильника заранее. Начнем приготовление с опары. В теплое молоко всыпаю дрожжи, сахар и перемешиваю. Из общего количества муки беру 2-3 ложки и добавляю в опару. Хорошо перемешаю. Если остались какие-то комочки, то ничего страшного, они потом разойдутся.
Накрываю пакетом или пленкой и ставлю в выключенную духовку, в которой просто включаю лампочку. Этого достаточно, чтобы опара быстрее подошла. А пока опара подходит, подготовлю все сухие ингредиенты. Мука у меня уже просеянная. Добавляю к ней миндальную муку. Миндальная мука придает штоллену не только вкусную и рассыпчатую структуру. Если у вас нет миндальной муки, то можете заменить ее на обычную в том же количестве. Добавляю соль и специи. Сухая смесь готова. Прошло 15 минут, опара подошла, она вся пронизана пузырьками воздуха. Если через 15-20 минут ваша опара не проявила никаких признаков жизни, значит дрожжи некачественные и не работают. И не тратьте зря продукты и время, а возьмите свежие дрожжи. Приступаем к замесу теста. Я буду замешивать в комбайне, но все можно замесить и вручную, только понадобится немного больше времени. Пересыпаю в дежу сухие ингредиенты, вливаю опару, добавляю яйцо и размягченное сливочное масло. Начинаю замешивать тесто. Тесто получается довольно плотным, и от большого количества специй оно сероватого цвета. Уже в готовое тесто добавляю смесь орехов и цукатов и перемешиваю все до объединения, но уже вручную. Переложу тесто на стол, так удобнее будет распределить все более-менее равномерно. При необходимости можно добавить немного муки, но только для того, чтобы комфортнее было перемешивать тесто. Забивать мукой его не нужно. Готово. Теперь перекладываю тесто назад в миску, накрываю пленкой и отправляю подходить в теплое место на час-полтора. У меня это духовка с включенной лампочкой, но не ждите, чтобы тесто сильно увеличилось в объеме, потому что оно довольно тяжелое. После того, как тесто подошло, я делю его на 4 примерно равные части. Я буду выпекать 4 небольших штоллена. Если хотите, чтобы они были побольше, разделите на 2 или на 3 части. Формируются штоллены тоже особенным способом. Припыляю стол мукой, раскатываю кусочек теста не очень тонко. Скручиваю рулет. Кладу его швом вниз и затем скалкой еще немного раскатываю в середине, делая такую выемку. Если вы готовите штоллен с марципановой массой, то как раз в эту выемку и кладется эта колбаска из марципановой массы. После чего накрываю эту выемку одним краем теста и прижимаю руками. Вообще есть несколько разных способов формовки штоллена, но смысл в том, что его нужно несколько раз свернуть. Перекладываю готовые штоллены на противень, застеленный пергаментом, таким образом, чтобы при выпечке они не соприкасались. Накрываю пищевой пленкой, присыпанной мукой, и даю им расстояться минут 40.
После чего отправляю их в разогретую до 180 градусов духовку на 50-60 минут. Штоллины должны хорошо подрумяниться. Готовые штоллины покрываются сахарной пудрой, но чтобы она не обсыпалась, их нужно смазать растопленным сливочным маслом. У меня 100 грамм растопленного сливочного масла и 100 граммов сахарной пудры. Готовые штоллины еще горячими смазываю растопленным сливочным маслом. Желательно со всех сторон. И присыпаю большим количеством сахарной пудры. Даю им полностью остыть и затем еще раз немного присыпаю пудрой. Заворачиваю остывшие штоллины в пергамент, а затем в фольгу. Заворачивать нужно плотно, чтобы штоллины не высохли, а остались влажными. И отправляю в прохладное место созревать на 2, а лучше 4 недели. У меня прошла неделя. Я разверну один штоллин и нарежу его, чтобы показать, что же у меня получилось в итоге. Перед подачей штоллин еще раз присыпьте сахарной пудрой и можно нарезать. Вот какой он в разрезе. Вкус и аромат настоящего праздника. Вы можете использовать его как рождественский подарок для своих друзей и близких, украсив его цукатами и палочкой корицы, например. Мои любимые рецепты рождественской и новогодней выпечки смотрите в этой подборке, все очень вкусно. Понравился сегодняшний рецепт? Поставьте лайк этому видео и не забудьте подписаться на канал, это вкусно!